Visiem sveiki! Mani sauc Natālija, un es esmu Liberiela veikala īpašniece, kas vēl nav pazīstams ar mani gadījumā. Dobrai dzieņu visiem, viņa zavūt Natālija, ja ievļējus šķidzīsim kampaniju Liberiela V. Un šodien es nedaudz gribu parādīt jums vikingu no jaunās rudens kolekcijas, pastāstīt atšķirības, ar ko viņas īpašas, ar ko labas, un drusku vēlāk arī pastāstīšu par Gore-Tex membrānu un waterproof, ar ko atšķirās. Noskatēties lūdzu līdz galam, būs interesanti. И сегодня я хочу вам рассказать немножко о новой коллекции осенней обуви Викинг, чем они особенны, что такое Gore-Tex мембрана, waterproof, чем отличается. Досмотрите, пожалуйста, видео до конца, будем в самом конце разбирать эти понятия. Да, ну, к чисто готет руденс тадас фартек старп сезона, я по ним шпарадыш косырьяч пусыйте забыть снес. Так, возьмем, покажу теперь, что внутри у нас в сапожках. Лук, шитадзер форш яунц забыцинч. Rudenim. Viņš nemirks cauri, diezgan augsts, jā, kā rudenim, lai var droši čāpot pa peļkiem. Šī apa viņa ir ar Gore-Tex membrānu, elpo nemirks cauri. Nu, вот это осенние ботиночки, демисезонные внутри их у них текстиль, не промокаются Gore-Tex мембраной, дышат достаточно высокие, чтобы можно было осенью ходить по лужам. Очень хорошая моделька. Лед веглый, эластыгий, я. Es domāju, ka šis viens no top modelīšiem šogad. Очень легкий, эластичный, мягкая подошва. Я думаю, что один из top моделей в этом году. Tā, nu, šis ir, šeit ir mums Gore-Tex membrāna, jā, parādu, tā kā ir labels. Un pa to drusku sīkāk. Un tad, kas vēl mums ir? Vēl ir tādi zābaciņi, kas ir waterproof, jā. Pagaidām parādīšu vienkārši, un pēc tam pastāstīšu, ar ko atšķirās. И такие ботиночки, которые waterproof. Здесь не Gore-Tex мембрана, но они тоже промокают. Не промокают, извиняюсь. Немножко чуть позже расскажу, в чем отличие. Шем за ботинем ир ари друску тац флисите секша. Винир вайрак силты наты ари дэрэ саукстэм руденым он митрам лайка. Вот у этих ботиночек еще чуть-чуть внутри утеплитель флисика. Они хорошо пойдут на холодную погоду осеннюю. Tagad arī vēl tāds smukais modelītis, arī šo vēl gribu parādīt. Viņš iet izmēros no 35 līdz 41, principā lielākiem bērniem arī ļoti labi skaist tāds moderns smuks, arī ar membrānu nemirks cauri un tekstils iekšā, bet diezgan tāds, kā saka, pabies, noteikti nenosalsiet. Nu, i vot takā toša modelka, kā cēl pakazēt, patam uz tāņi, хорошо будут для деток постарше, они идут до 41 размера. Модные, стильные, ножки не будут промокать, достаточно теплые, подойдут тоже на холодную осень. Да, так, парадишь касвели. А, ну, протам с... Да. Tā, nu šie modelīši ir parastās, kā saka, parastie sporta apavi, parastās krosenītes bez membrānas, vienkārši tagad var arī vasarā paskraidīt vai siltē rudenī. Nu, ir tā bičnie krasovački, kuri padaidūt, kā sīčās lietam, tā kā prosto osiņu pabiegats bez membrāne, to es anī, esli palūžam, kanišnā, anī būtu pramakāts, bolši nasuhu pagodu. Možno izpolzavēt takže v školu, v zālu, var arī izmantot skolai, zālē, sportam, jā, ļoti vieglas. Ļoti viegli zole un labi lokas. Un vēl forši arī tādi modelīši. Šis iet mums katru gadu. To, ko grādīju iepriekš, ja salīdzinām. Šis ir pavisam jauns. Tāds iepriekš nebija ļoti forši. Tad šī bija mums pagājuši gadu. Eta modeļa un asidot уже несколько лет, очень хорошая, удобная тоже, кто знает, те, которые показывал до этого, они новые, а эти у нас повторяются уже из года в год. Тоже высокие, на осень, с Gore-Tex мембраной, легкие, эластичные, можно носить теплой, холодной осенью в мокрую погоду. Вертрошенные со слабья лайка, силтая, аукстая, руденый, парари принципа васара, на эсат, и винит дезгантады, универсалы, тейксим. Ну, kas vēl ir interesanti, ir vēl tāds modelītis. Šeit, laikam, jūs video neredzēsiet, jā, bet šīs detaļas, nu šīs viņas, iet no atstarojušā materiāla. Un, kad uzspied mašīnas gaisma vai tāda, jums mazulim kājas, nu, kā saka, spīdēs, atstaros, jā. Šo interesanā vētā modeļa, vot eci vot detaļi idūt,
они выполнены из отражающего материала. То есть, когда светит машина, свет попадает в темное время суток, ноги на ногах эта моделька будет, то есть, как бы светиться, отражать будет, ну, как светоотражающий материал. Ну, лук. Ну, он так, это весь интересен, так, я сквозь солью пар мембран. Мам, это тот симдинч. Parādīšu, ja, kas ir membrāna. Šitais simdiņš ir tieši no tās, gora teiks, membrānas, pa ko es visu laiku stāstu. Lai jūs nebrīnītos, ļoti daudzi jautā, kā tā ir tādi apaviņi, ja, un viņiem ir tekstils augšā, un vai tiešām viņi nemirks. Ну так вот, теперь про гора текст мембрану, про которую я так много рассказываю. Есть у меня вот такая вот перчаточка специально. Это нам от гора текст презент именно с гора текст мембраны. Чтобы вы не удивлялись, многие очень спрашивают именно про вот такого плана ботиночки, как так они не промокают, здесь же сверху текстиль. Да, текстиль как бы будет намокать, но вот эта именно мембрана, она идет в самой обуви посерединке, в прослоечке, то есть между верхней тканью и внутренней. Bet tieši šī membrāna, tāds plāniņš, ja, materiāls, viņš iet tieši iestrādāts apavos starp virsējo slāni materiāla un iekšējo pa vidiņu. Tāpēc, attiecīgi, jums virsējais materiāls šiem apaviem var būt mitrs, bet iekšpusē kājiņa būs silta. Ja? Vienkārši, kāpēc simdiņš? Tāpēc, lai mums ir arī otrais simdiņš var veikalā, kas grib pēc tam atnākt un pačam dīt. Otrais simdiņš ir tieši no parastā polietilēna. Ja? Un jūtās atšķirība, ka šīs elpo, jo šeit ir Gore-Tex membrāna, un poriņas ir tādas, ka gais iet ārā, bet iekšpusē ūdens netrāp. Почему перчаточка? Потому что у нас есть также вторая перчатка из простого полиэтилена, как мешок, да, можно, кто придет в магазин, попросить у девушек, они вам дадут, попробовать, подержать, и вы почувствуете, что в такой перчаточке рука дышит, а в полиэтилене нет. В Гротекс мембране, чем она особенна, что микропоры, которые, да, не меньше, сейчас сформулирую корректнее, поры такие, что воздух, пара, точнее не воздух, молекулы пара выходят наружу, да, а молекулы воды во внутренне поступают. И сейчас я вам продемонстрирую. Да, тут это сюм сно демонстрируешь, ман шейт нос лепц. Я в лайкам бус адзисис. Лук тада иерицита. Да, шейт аукша. Es ceru, ka varēs redzēt video. Parādi, šeit augšā ir ieliets ūdens. Ja? Redzat? Здесь вот такая вот у меня есть тоже из Gore-Tex мембраны. Как это назвать? Система тоже Gore-Tex презентовал специально, чтобы можно было посмотреть, показать вам наглядно. Сверху идет мембрана и внутри вода, да, налита. Ūdens šeit ir silts. Un kā jūs redzat, kamēr mēs filmējām video, es jums stāstu par apaviem. Siltais ūdens, un šeit jau tvaiki uzglāzītas, var redzēt tvaikus, ja, iztvaicēja. Tas ir tieši tas Gore-Tex membrānas princips. Kā molekulas laiž cauri gaisu, respektīvi, kad kāja svīst un silta, ja, tad tas iet uz āru, viņš nepaliek iekšā jums kājas, nesvīst tik silti. Un to var redzēt arī šeit, bet ūdens, pats ūdens, iekšā netrāpa, glāze ir tukša. Как вы видите, здесь пока мы снимали видео, водичка была теплая налита специально, да, чтобы можно было видеть, как испаряется пар через Gore-Tex мембрану. Стакан стал уже с паром, но вода вовнутрь в стакан не проливается. То же самое и в обуви. То есть, когда нога потеет, выходите, тепло, пар испаряется, но снаружи влага, дождь, лужи вовнутрь сапог не поступает. Ja? Vēlreiz pateikšu, ka tad, kad jūs staigājat un kājas karstas un izdalās tvais, ja, viņš iet uz āru, bet no ārpuses, kad ir lietus un peļkes, tad viņš netrāpa iekšā. Ja? Ceru, ka ļoti labi to varēja redzēt. Tas ir Gore-Tex princips. Ždžem vas v našem magazīne, štobu pasmatrēt lično, pamērīts, aznakomīts, что вам больше нравится, и то, что я рассказывала про Gore-Tex мембрану, это актуально для другой обуви, не только Gore-Tex, также Sympatex, Geoxen, Fibiox и другие похожие мембраны, которые идут в разработке обуви. Ну, так это отводишос, вису лабу, узрецешнос. Теперь скажу вам всем пока, до свидания и ждите новых видео.